Да собрал В этот дивный теплый зал Пригласил со всех дорог Это сделал только Бог Этот полудневный час Праздник радостный у нас Богу мы несем поленья За плоды благодарения Аминь Аминь. Золотая осень Чудная пора Прославляйте Бога за его дела Здесь лежит красивый плен был обильный наш урожай. Где-то была засуха, аж была пшеница рожь. Без дождя обильного многое соберешь. Где-то есть голодные дети, старики, но никто им хлебом не подаст руки. И в молитвах наших, чтоб каждый что сказал, Боже, ты их также хлебом напитай. за праздник жарк и Богу поклонений, за урожай и милости Творца. Пусть никогда не смолкнет песнотение, для Господа поют детей в лица. За хлеб, за воду и за соль, за Библию святую, за полный и за стол, поют и торжествуют. Аминь. Як із гори Бог дає свої дори. Дощі повіда і сонце прославляє, щоб до свого все доволі і на городі, і на полі, щоб до серкуса мали, і зимою не попали. Дарити мені, хоч мене є рік, дарить, і моїх. І тебе приношу, Господу, як дар. дари. Вони сидити, і усьому це. Амінь. Буду Господу молитись і на нині не вінити, щоб коли прийшов по нас, я готовий бути враз і чудовий, покажу світу, бо. Радуйтесь без санця. Ми тя берущиро, творцеві творчеві землі, залізні дарумки, що в нас на столі, на землю пролив від яснень кінощі, зростив, утекли і дерева, й кущі не тільки в городі, а в полі зростив, а й в лісі дарами усіх пригостив. Ту вдячними ми будемо, а це не всього. Хвалить не забудем, ми забудемо. Свято жив, велика радість, ми зібрали урожай, Повний хліб нас і комора, все що хочеш, вибирай. Але перед цим подумай, хто нам сонце посилав, хто душам положив землю, безпеки рятував. Тож давайте не забудемо, Богу будяку всі віддай. І від щирого старання буде Бога прославляти. Тикає Бог до праці і дорослих, і малих, щоб ніхто не лінувався, щоб приносили плоди, щоб відкрите мали серце, ми до голосу біди, щоб про Бога ми звіщали і несли і хвали. Амінь. иду умываться, а воды в кране нет. Нет воды, это еще ничего. Хуже, когда нет светла. И тогда приходится стоять, идти, понятно. Ну, а может, лучше готовить одежду с вечера? Тогда не будет неприятных сюрпризов. Ну да, но когда ты идешь в церковь, и кто-то ступ... случайно наступает тебе на ногу, какое тут настроение? Ну ты же сама отказалась случайно. И зачем же тлится? Но мне от этого не легче. А вот я выхожу из дома в хорошем настроении, а -а -а. улыбаюсь всем. А... И что, тебе тоже на руку наступили? Нет, На настроение мне все же испортили. Кто же? Сосед, он стоял неподалеку, посмотрел на меня и даже не поздоровался. А ты с ним? Нет, а что, надо? Это все девочки, нет ничего хуже, чем нелюбимая еда на завтрак. Помнишь как там? Великое приобретение. Великое приобретение ⁇ быть благочестивым и довольным. Ну да, точно. Что ты -то в этом помочите. Великое приобретение ⁇ быть благочестивым и довольным. Но как возможно быть довольным, когда с тобой происходят такие неприятности? Нужно иметь благодарное сердце. А чтобы иметь благодарное сердце, нужно всегда радоваться. А чтобы всегда радоваться, нужно вспоминать только все самое хорошее и запоминать только это. А плохое постараться, а побыстрее забыть. А то это плохое всю радость украдет и нарушит мир сердца. Угу. И что, у вас это постоянно получается? Нет, мы ну просим помощи у Бога, и он нам помогает. У меня есть предложение. У нас у каждого есть, за что благодарить Бога. Он являет, он, он являет свою милость каждому из нас. Давайте же прославим Его сейчас и будем вперёд стараться быть благодарны. Господи, прости нас за недовольствие наше. И прими от нас полу. Аминь. What is this? budete zpívat? thank yeah, yeah.